Хейтеры пишут мне, но меня это не задевает. Я Саня Тихон, дворник, художник городской, Железногорска, Красноярского края. Я был в Москве, выступал там. Выставки в Москве и галереи современного искусства, и лекции. Я изобрел новые направления в современном искусстве, проводил лекции с показом слайдов. А теперь мой абстрактный трэп. Как ты готовила мне еду, словно молилась, и я заплакала от умиления. И когда я был впервые в твоей ванной, с тобой вдвоем я был максимально блажен и счастлив. Просто делить воду с тобой, именно с тобой. Такая близость, такая чистая, добрая и прекрасная ты. Такая добрая, чистая и прекрасная ты. И как ты пила мою кровь из носа, и мы сливались вдвоем в одно тело. Всегда за руки держались, крепко держались, как я плакал, когда ты иногда уходила, когда по Москве мы бродили. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Это слов нет, но это правда. Я не могу это сказать. Я дарил тебе цветы, отправлял из Железногорска в Москву. Господи, сколько я тебе признавался в любви, я тебя до сих пор люблю. Я тебя до сих пор люблю. До сих пор люблю. До сих пор люблю в сердце моем. Я так люблю тебя. Сколько ни счесть мы прошли по Москве. Столько ни счесть, сколько звезд в небе, столько поцелуев было. Так мы любили, как же хорошо все это было. Просто вспомни, как и я, только светлое. Прости меня от всего сердца, по небесному океану души наши встретятся, лететь в просторах вечно. Так прекрасно, так беспечно. Так беспечно. С тех пор, как мы расстались, не было ни дня, чтобы я не страдал. Сердце так стучит без тебя. Прошу, возьми его в свою руку. Просто нет слов. Просто нет слов. Как я люблю тебя.
ты такая нежная, ты такая прекрасная и лучшая. Я не плачу, держу себя в руках, да. Но если б ты пристала предо мной, но все дело в том, что я хочу рисовать для невидимой музы, не жалея своих рук и пальцев, рисовать углем, мелками все свое время, а не просто чистить улицы от снега. Это может сделать любой, ну не любой, но я хочу посвятить свою жизнь искусству. Я хочу посвятить свою жизнь искусству. Посвятить жизнь искусству. С вами Саня Тихон, дворник.